Мне становится страшно, когда ты молчишь. Будто сказано было последнее слово, и мне нужно хоть чем-то нарушить тишь. И мне нужно твой голос услышать снова. Мне становится страшно, когда в торопях ты меня обнимаешь пред самой разлукой. Столько нежности в сильных твоих руках, но мне страшно, что ты вдруг разнимешь руки. Мне становится страшно, когда перед сном ты стоишь у окна, не уныло, не весел, будто видишь ты бездну за этим окном и скрываешь печаль замиранием кресел. А давай бросим все и уедем в Париж. Будет наша любовь открываться по новой. Мне становится страшно, когда ты молчишь. Будто сказано было последнее слово.